Стучит рейка у Рио и Солярис. Классика корейцев. Легкий стук передней части автомобиля – это не стойка, это рейка. Сначала легкий люфт, который превращается в стук. В чем проблема? Конструктивные особенности. Некачественный материал втулки в корпусе рейки. Как найти эту проблему? Проверять в динамике и под нагрузкой, чтобы избежать лишней замены запчастей с похожим стуком. Не трать деньги на замену стойки. Сначала точно убедись, что это не рейка. Приезжай на диагностику.